Кому оплачивать ремонт в съемной квартире? Если во время действия договора потребовался ремонт, в первую очередь нужно установить виновника. Если речь идет о естественном износе или браке, то ответственность обычно берет на себя арендодатель. Если речь идет о повреждениях, связанных с неаккуратностью арендатора, то ущерб возмещает именно он. Но вне зависимости от того, кто был виновником причиненного ущерба, компенсацию вреда могут взять на себя как арендатор, так и арендодатель. Все зависит от личных договоренностей.